Так, всем здравствуйте. Такой красивый костерок сегодня. Ой. Прям греет. Костерчик греет. Хорошо. И даже светло. Смотришь на него, и он, конечно, немножко завораживает, как будто прямо аж мысли тормозит. То есть реально нереально. Хотелось бы сегодня немножко, может быть, про философию, допустим. Это я так вот, скажем так, не читая, пытаюсь что-то вспомнить. Например, интересная штука — это то, что, например, Платон, вообще говоря, он прожил 80 лет. Как бы вообще вот это философы Древней Греции, это такая какая-то интересная жизнь прямо, потому что, то есть, во-первых, там, конечно, тепло. Там, представьте, люди ходят в этих туниках, в этих, как бы, свободные такие одежды, белые, допустим. То есть у них там достаточно еды всяческой. То есть вообще вот так вот читаешь про Древнюю Грецию, какой-то такой... у них, кстати, рабы же были, да. За счет рабов они, наверное, какое-то благосостояние имели. То есть получается, что люди-то жили там, в общем-то, неплохо, если не считать рабов, которых там, наверное, как там, полисы вот эти древнегреческие. То есть там ты гражданин, а раб это не гражданин. И, соответственно, и вопросов-то и не возникает, что он живет не так хорошо, как те, кто им владеет, скажем так. Поэтому вот таким образом решался вопрос, скажем так, неравенства и присвоения чужого труда. Вот присвоение чужого труда — это как там это называется-то? Эксплуатация человека человеком. То есть вот, пожалуйста, например, в рабовладельческом строе решалось таким образом. Я, честно говоря, даже не знаю, вот как сейчас в школе преподают вот эти вот там, как вот раньше-то было первобытно-общинный, рабовладельческий, феодальный, потом социализм, капитализм, скажем. И как сейчас преподают, я не знаю, потому что это же было все-таки марксистское такое деление. И да, вот и интересно, да, что были рабы, которые были, по сути, бесправны, понятно. И поэтому там появились философы. Там, кстати, была какая-то интересная теория. Вообще, как появились вот эти все технологии и какие-то знания. То есть, есть такие теории, где предполагается, что это возникло в результате там то ли какие-то атланты жили, то ли какие-то более развитые цивилизации, которые передали, то ли там вообще от инопланетян или от кого. То есть, как бы, факт один. Давным-давно в Древней Греции люди жили неплохо.
Ну, то есть, а что, у них там тепло, еды достаточно, какие-то там пиры, то есть, как бы, философы вот эти появляются, там, люди работают, там, не знаю, сельское хозяйство, ремесленники. И вот этот вот класс философов, которые там что-то говорят, что-то пытаются думать. Ладно, на этом я пока заканчиваю. Огонь стал маленьким.